Сёма, а? Сёма, ты можешь оставить эту свою бухгалтерию, Шацов, Ша, подожди пять минут, я тороплюсь. Сёма, ты вообще помнишь, что я уезжаю к мамочке на целую неделю на дачу, Конечно, Именно поэтому я тороплюсь. Я хочу успеть сделать баланс. Что за баланс, Сёма? Что за баланс? Баланс нашей совместной жизни, Софа. У нас, конечно, в жизни были и свои плюсы, но были и минусы. Сёма, на что эти прозрачные намеки? На что? Ну, скажем, на твои отношения с доцентом Лялиным. Это вранье, это вранье, это такое вранье, это такое вранье. Сёма, ты знал. А как же? И это минус. Как и твои отношения с этой ничтожной Ликой Полосухиной. Да, да, но это мой единственный минус. А у тебя еще был майор. У тебя еще был Евгений. Какой Евгений? Молодец, гитарист из дома отдыха. А, Еще был Фима. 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 Сосед шестого этажа. Этот жалкий недомерок. Итого, Софочка, 4-1. 4-1 не в мою пользу, Софа. Сёма, если Фима такой недомерок, посчитай его за половинку, а? Я не понимаю, Сёма, зачем ты мне устроил весь этот баланс перед отъездом? Какой баланс? Что за баланс? 4-1 это не баланс, Софочка. А что баланс? Баланс это, это равновесие. Я как раз сегодня хочу сделать баланс. О! Это ко мне. Сейчас. Девочки, проходите, проходите. Что такое? Я не поняла. Сейчас твой Сма будет делать 4-4. Все! Все, тебе пора! Все, давай! Сома, давай. давай сделаем 4-2! Привет, маме!